Всем привет, дорогие друзья! Сегодня готовлю, наверное, самый ленивый хачапури на сковороде, на жидком тесте без дрожжей. Здесь очень много сырной ароматной начинки, тесто получается пышное, воздушное. Обязательно приготовьте такую лепешку с сыром. Это очень вкусно и готовится просто, буквально за 20 минут. И вы сможете подать эту лепешку и к завтраку, и в качестве перекуса. Для приготовления теста мне понадобится в миску вливаю теплый кефир. Температура примерно 38 градусов. Кефир я немного подогрела. Добавляю одно крупное яйцо, добавляю пол чайной ложки соли и вливаю растительное масло без запаха. Хорошо перемешиваю венчиком. Вес яйца со скорлупой примерно 70-72 грамма. Просеиваю часть муки, примерно половину. Немного перемешиваю. И со второй частью муки я добавляю соду. Соду я никогда не добавляю прямо в кефир, чтобы не произошла реакция раньше времени, и тогда выпечка получится очень пышная и воздушная. Хорошо перемешиваю до однородности. Тесто должно получиться довольно густое. Оно должно вот так лениво сползать с венчика. Как видите, все очень быстро и просто. И также сразу я подготавливаю начинку. Я уже натерла на крупной терке сыр моцарелла. Можно использовать любой твердый сыр. Но, конечно, для этой лепешки очень хорошо подходит моцарелла, либо сыр сулугуни. И также я добавлю еще немного зелени. Здесь у меня небольшой пучок укропа и зеленый лук. Конечно, зелень добавляйте по желанию. Режу зелень мелко. Соединяю в миске натертый сыр и зелень. Сыр у меня не очень соленый, поэтому я добавлю немного соли. И все перемешаю. Как я уже сказала, конечно, начинка может быть разная. Вы можете использовать просто сыр. Можете добавить, как и я, зелень. Можно добавить чеснок. Я поставила разогреваться сковородку. Диаметр моей сковороды по дну 19 сантиметров. Наливаю совсем немного растительного масла. Сковородка немного разогрелась. Огонь я сразу делаю тише. Можно сказать, огонь минимальный, какой у вас есть. И выкладываю половину теста на сковородку. Выкладываю прямо в центр. Конечно, это все приблизительно на глаз. И теперь вот таким образом немного все разравниваю. И дальше выкладываю начинку. Причем именно начинкой я буду как бы формовать лепешку, раздвигать тесто дальше. Хорошенечко вот так вот выкладываю и как бы тесто раздвигаю к краю. Все очень просто. Старайтесь слишком далеко за край не выходить начинкой, просто как бы немного продавливайте тесто. И оставшуюся начинку уже вот таким образом распределяю. Начинки здесь получается много. Лепешка будет очень сырная и такая ароматная, конечно, здорово пахнет укроп, лук. И теперь сверху распределяю оставшееся тесто. Аккуратно его вот таким образом выкладываю и разравниваю. Стараемся всю начинку как бы немного по краю тоже закрыть. Теперь сковородку закрываю крышкой и на минимальном огне под закрытой крышкой готовлю примерно 7-8 минут. Лепешка понемногу обжаривается. Надо смотреть, чтобы лепешка не подгорела. Также сразу я подготовила такую большую тарелку, с помощью которой буду лепешку переворачивать. У меня прошло где-то минут 7, и я хочу лепешку перевернуть. Если понадобится, я ее могу еще раз потом перевернуть. Просто не хочу, чтобы она подгорела. Сейчас снимаю сковородку с плиты. Очень аккуратно я стягиваю мою лепешку на тарелку. Накрываю сверху сковородкой, накрываю доской и переворачиваю. Снимаю тарелку и ставлю сковородку обратно на плиту. Конечно, действовать надо очень аккуратно, быстро, чтобы не обжечься. Теперь лепешку вот таким образом немного подправляю. Наливаю по краю совсем немного растительного масла, чтобы лепешечка жарилась. Закрываю крышкой и готовлю также 7-8 минут. Но я буду смотреть, возможно, я ее переверну чуть раньше. Итак, у меня прошло еще примерно 6-7 минут. Я сейчас лепешку опять переверну. Хочу посмотреть, как она подрумянилась со второй стороны. И посмотрите, как она уже поднялась. Она такая пышная получается, просто великолепная. Я сейчас сразу накрываю сковородку тарелкой, переворачиваю. Какая красавица!
И уже очень просто возвращаю обратно на плиту. И сейчас лепешку крышкой я уже не накрываю. Просто я немного обжарю и буду снимать уже со сковородки. Хочу, чтобы она получилась хрустящая. Вот видите, здесь сейчас хрустящее тесто. И точно так же сейчас снизу поджарится. Лепешка готова. Снимаю ее со сковороды. Лепешка получилась просто великолепная. И, конечно, сразу горячую подаем к столу. Она получается хрустящая, ароматная. Выглядит просто потрясающе. Она сейчас еще горячая. Какое великолепное, очень пышное воздушное тесто. Все хорошо пропеклось. Посмотрите, как тянется сыр. От такой лепешки, конечно, никто не сможет отказаться. Как это вкусно! А я желаю всем приятного просмотра и приятного аппетита. Если видео вам понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии. Делитесь им с вашими друзьями в социальных сетях. Подписывайтесь на мой канал Люда Языков «Позитивная кухня». Всем пока!